Привет, это гитара с нуля, и это уже 6-й урок. На прошлом уроке мы с вами научились играть простой перебор и бой на 3/4. То есть те песни, которые считаются на раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, мы уже с вами можем играть. Те, кто пропустил это занятие, могут посмотреть его вот здесь. Сегодня мы с вами мало того, что выучим новый бой, так мы еще с вами соединим перебор и бой. И будем играть бой и перебор вместе, в одной руке. Делать мы с вами это будем на примере песни ДДТ «Метель». Итак, давайте рассмотрим первый способ. Для того, чтобы играть данным способом, нужно знать, на каком аккорде, с какой струны начинается перебор. Вот здесь перед вами табличка, на которой нарисовано, с какой струны, на каком аккорде начинается перебор. Перерисуйте ее себе куда-то, или можете просто перейти в группу, ссылочка в описании, в которой есть эта табличка, скопируйте ее себе. Итак, играется он вот так. Тоника, на аккорде Е у нас 6-я струна является тоникой. Потом 3-я, 1-я и вниз вверх. Тоника у нас, как всегда, большим пальцем, указательным 3-ю струну и безымянным 1-ю. А вниз вверх мы играем путем разгибания и сгибания указательного пальца. Примерно он попадает от 3-й до 1-й струны. Не по всем, чтобы руку, а в том положении, в котором он, естественно, находится при переборе. Получается это так. Еще раз медленно. Давайте на аккорде С сыграем. Тоника здесь будет 5-я. На аккорде Ж 6-я тоника. И на аккорде Д. Посмотрите, как с этого ракурса. 6-я, 3-я, 1-я, вниз, вверх. Просто указательный палец, вот где он находится. И вот не шевеля рукой, не поднимая вверх, вниз, ничего. Просто разогнули, согнули, расслабленным его. И так сыграем. Давайте попробуем сыграть пару кругов куплета этим способом. 6, 3, 1, вниз, вверх, 5, 3, 1, вниз, вверх, 6, 3, 1, вниз, вверх, 4, 3, 1, вниз, вверх. Хорошо. Давайте перейдем ко второму способу. Играется он вот так. Тоника 4-3, тоникой на аккорде Е 6-я, то есть 6-4-3, через паузу 1, вниз, вверх, то есть на аккорде С 5-4-3, 1 вниз, вверх, на Ж 6-я. А вот на D немножко все струны опускаются вниз. То есть 4, 3, 2, 1, вниз, вверх. То есть видите, тоника дергается большим, 4-я в данной ситуации указательным, а 3-я средним, 1-я безымянным. Ну а на аккорде D, естественно, тоника большим, 3-я указательным, средним и безымянным 1-я. Давайте сыграем теперь этим способом пару кругов куплета.
Достаточно. Давайте еще раз медленнее попробуем. Не спешите, отрабатывайте все медленно, потихонечку. Самое главное, чтобы у вас все максимально хорошо звучало. А теперь давайте соединим эти два способа. То есть на первом аккорде, на EM, мы сыграем первым способом, а на остальных вторым. Попробуйте поиграть так. Еще раз показываю.
сумку один, когда твоя девушка больна. Когда больна. Как играется этот проигрыш? Его пока будет сложно вам быстро успеть, но попробуйте. Играется D. Потом от аккорда G мы просто мизинец ставим на третьем ладу на первой струне. То есть 2 раза бьем сначала на аккорде D. Потом второй раз вот так сразу с переходом на мизинец. Получается. И потом вот так. Медленно. И начинаем играть. Можно даже, знаете, не весь аккорд отрывать, а вот этот палец оставлять, а сюда мизинец ставить. То есть так даже будет удобнее. Ну попробуйте. Сначала медленно. Вот такой вот у нас 6-й урок. По-моему, для 6-го урока мы многое уже умеем. Сейчас вот здесь я выложу бонус трек. Меня попросили сыграть кое-какую песню. Вы можете посмотреть. Ну а я с вами прощаюсь. Подписывайтесь на мой канал. Учитесь играть на гитаре. Поставьте лайк. Прям вот так тык. Нажмите на кнопочку лайк. Для меня это важно. Я хочу раскрутить этот канал. До встречи через неделю. Пока.